Друзья, всем привет! Город Харьков. Это Алена. Сегодня 16 ноября 2024 год. Мы гуляем по городу возле зеркальной струи. Сейчас ближе подойдем. Вот смотрите. Наша зеркальная струя. В теплое время года здесь такие фонтанчики маленькие бассейн здесь и фонтанчики такие в время суток в темное время суток зеркальная струя подсвечивается Сейчас подойдем ближе вот наша зеркальная струя красотища. А вот еще, смотрите, хризантемы цветут. Середина ноября цветут хризантемы. А сверху лежит снежок. Чудеса природы. Цветы в снегу. Такий жовтий цвіт, красивий, яркий. Камера не передає. от розписан Дзеркальний струмінь був побудований у 1947 році на місці колишнього тролейбусного парку, церкви 18 століття і кладовища. У 2007 році його реконструювали, додавши прожектор і штучний тих. Зображення дзеркального струменя використовувалося як емблема чемпіонату Європи з футболу у приймаючому місті Харків. З моменту будівництва і до сьогодення ця архітектурна пам'ятка є найбільш впізнаваним символом міста. Двіться, тут підсвічується. и там вот на зеркальной струе на самой это, тоже подсветочки видно ну, вот здесь вот хризантемы цветут также сверху снежочек А вот здесь вот в теплое время года водичка льется. Здесь вот рядом лавочки, можно посидеть, отдохнуть, полюбоваться красотой любимого города. Вот много-много лавочек с этой стороны и с другой стороны. Здесь вот жаркое время. Так сидишь, прохладнее, потому что тут водичка. Такая красота. Позитивка нашего города. Города Харьков. Много кто фотографируется. Наверное, у каждого харковчанина есть фотография возле зеркальной струи.